Кончим. Но на два часа вы должны быть обязательными. Добрый день, уважаемые коллеги. Начинаем нашу работу. Первый вопрос нашего сегодня оперативного совещания. Это общие показатели выполнения городского бюджета по доходам за первый квартал 2016 года. Начальник управления Бочковая Наталья Николаевна, пожалуйста. Уважаемые коллеги. Доходная часть городского бюджета за январь-февраль 2016 года у нас выполнена в сумме 197,4 миллиона, в том числе общий фонд городского бюджета 191 миллион и специальный фонд 6 миллионов 300. За первый квартал собственные налоговые поступления составили всего 55,5 миллионов, это 29,3% к кварталу при норме 25% и 139,6% процентов. Выполнение плана. Планы у нас выполнены по всем источникам доходов, кроме налога на прибыль. И в сравнении с прошлым периодом 2015 года доходы у нас увеличены на 34,7% или на 15 миллионов гривен. Основные источники поступления доходов в бюджет по первому кварталу – это налог на доходы физических лиц мы получили 26,3 миллиона,

Местные налоги и сборы, в том числе налог на имущество, земля, единый налог у нас зачислен в размере 20,9 миллионов, это 38% удельного веса, и арендная плата за имущество коммунальной собственности, всего 900 тысяч. В разрезе основных источников поступления выполнение плана имеет следующий вид. Налог на доходы физических лиц поступил в размере 26 миллионов 300 или 134,5 миллиона к плану первого квартала. Перевыполнение составит... 6 миллионов 700. По сравнению с фактом а первого квартала 2015 года поступления увеличились на 7 миллионов 300, и это составляет 40% процентов прироста. Увеличение налогов у нас обеспечено за счет роста минимальной заработной платы и за счет проведенной работы по легализации выплат. Акциз с реализацией субъектами предпринимательской деятельности подакцизных товаров поступил у нас всего в сумме 5 миллионов 800, при плане 4 миллиона 700. Выполнение составило 123%. По сравнению с первым кварталом 2015 года мы получили на 2 миллиона 600 э, акцизов больше, чем в прошлом году. Э, прирост составил практически 80%. Это связано с э, ростом ставок э, акцизного сбора. Единый налог поступил у нас в сумме 9 миллионов 300. При плане 5 миллионов это 115% перевыполнения. В 2015 году такие, такие суммы составили у нас 2,9 миллиона. То, то есть э, прирост у нас практически на 50%. Причина увеличения поступлений ⁇ это увеличение размера ставок единого налога для второй, третьей, четвертой группы плательщиков и повышение роста минимальной заработной платы. Плата за землю зачислена в размере 11 миллионов 300, 000, это на 2,5 миллиона больше, чем в прошлом году. План выполнен на 127%. Рост поступлений обусловлен применением коэффициента индексации и, и э, ростом э, нормативно-денежной оценки земли. Наполнение бюджета – это ежедневная, кропотливая работа многих служб городского совета и его исполнительного комитета. Поэтому в течение первого квартала были принимались активные меры по мобилизации поступления в городской бюджет. Проведено четыре заседания комиссии по вопросам погашения задолженности по заработной плате и других социальных выплат, на которых заслушаны отчеты 16 руководителей предприятий по организации работы по ликвидации задолженности и рассмотрены вопросы по повышению уровня труда 13 субъектов хозяйствования, среди которых Юг Энергомашторг, Частное предприятие «Авикс Групп», Бердянский, э, КП Бердянского водоканал», физическое лицо предприниматель «Капустина» и так дальше. В результате работы погашена задолженность по заработной плате в размере 3 миллиона 838 тысяч гривен, в том числе 90% этой суммы – это задолженности по Бердянскому водоканалу. Проведено 9 семинаров с руководителем предприятий и физическими лицами, предпринимателями по разъяснению норм закона Украины о занятости населения и действующего трудового законодательства. Удельный вес предприятий, которые начисляют зарплату в размере меньше установленного законодательством уровня, уменьшился на 27,5%. Также ежедневно осуществляется мониторинг арендаторов земли относительно выполнения условий договоров по своевременной уплате. В результате работы погашены долги прошлых лет в размере 160 тысяч гривен, перезаключено 77 дополнительных соглашений к договорам с учетом новых ставок и новой денежной оценки земли и дополнительно до начислено 310 тысяч гривен. В результате проведенных мероприятий местный бюджет дополнительно поступили средства за счет декларирования доходов граждан, которые самостоятельно обрабатывают земельные участки в размере 18 200 и погашено задолженности по другим платежам в размере 360 тысяч гривен. Кратко. Налог на доходы физических лиц при плане 19 миллионов 511 тысяч зачислен 26 миллионов 253 тысячи 200 на плюсе 6 миллионов 741 тысяча гривен и план выполнения составляет 134,5 процента. По сравнению с прошлым годом отклонение 7 миллионов 328 тысяч на плюсе. По акцизу при плане 4 миллиона 700 зачислено 5 миллионов 814, 000, на плюсе 5 миллионов 115 тысяч гривен, это 123% к плану. И по сравнению с прошлым годом прирост составил 2 миллиона 589 и 30 тысяч гривен. Местные налоги и сборы. 13 миллионов 341 тысяча у нас было запланировано, поступило нам 20 миллионов 929 тысяч 600 000 на плюсе 7 миллионов 588 тысяч гривен или 160% выполнения плана первого квартала. По сравнению с первым кварталом 2015 года прирост составил 5 миллионов 280 тысяч гривен. Кроме того, в городской бюджет зачислено... 2 миллиона 668 тысяч базовой дотации. Мы получили 678 тысяч 200 стабилизационной дотации из областного бюджета для финансирования профессионально-технических училищ. Медицинской субвенции получено 19 миллионов 52 тысячи 800 и образовательной субвенции 16 миллионов 933 тысячи 400. Общие расходы городского бюджета в первом квартале составили всего 178 миллионов 683 тысячи гривен. Заработная плата с начислением 55,5 миллионов, средний месячный фонд зарплаты составляет 18,5 миллионов. За энергоносители проплачено 14 миллионов 700, приобретено медикаментом на 361 тысячу гривен, продукты питания на 2 миллиона 839 тысяч гривен, за счет субвенций государственного бюджета проведены социальные выплаты, льготы, субсидии, материальной помощи и так далее на сумму 9 миллионов 918 с половиной тысяч гривен и другие расходы, это в основном содержание наших... Финансирование содержания наших коммунальных предприятий составили 606 с половиной тысяч гривен. Мне коротко все. Вопросы, пожалуйста. Аллайвана Тахтаджиева. Есть? Алла Ивана. У нас плата за аренду ком имущества 85% по первому кварталу выполнена. Да, это связано у нас с не оплатой оплата IT по сети за должноимущественный комплекс. Угу. Понятно. Потому что у них порядка 200 тысяч. А задолженность еще прошлого года накапливается. Мы работаем с теплосетью по этому вопросу. Я вас прошу обратить внимание за аренду коммунального имущества, чтобы у нас была стопроцентная проплата. Если какие-то предприятия, организации, учреждения, которые находятся в коммунальной собственности наше имущество, направляем письма, предупреждаем, разрываем договор и возвращаем имущество в собственность громады. Хорошо? Давайте, чтобы мы по полугодию единственный, ну один из показателей, там у нас налог на прибыль, но это есть там вопросы не выполнены. И коммунальная за аренду коммунальная собственность мы должны подтянуть. Вот ну, у нас единственная вот эта проблема большая. Спасибо. Хорошо, давайте работаем в этом направлении. Спасибо, Наталья Николаевна. Следующий вопрос проведения субботника в городе Бердянске. Плющей Ирина Николаевна, пожалуйста. На исполнение распоряжения городского головы от 6.04.2016 года 138Р 16 апреля будет проведен общегородской субботник во всех микрорайонах города. Вчера городской голова провел встречу с депутатским корпусом, на которой просил каждого депутата подготовить список работ по уборке и благоустройству территории, которые находятся на округе у депутата. На среду эта информация будет детально предоставлена Управлению жилищно-коммунального хозяйства. Также на встрече с депутатами были достигнуты договоренности по поводу обеспечения участвующих в субботнике расходными материалами. Это перчатки, извести, пакеты, краска. Сегодня Управление жилищно-коммунального хозяйства разошлет на все организации, предприятия, телефонограмму для определения количества участвующих мероприятий. Также попросим отдел образования провести работу с профтехучилищами для привлечения студентов к субботникам. Школьникам. Также сегодня коммунальным предприятиям и предприятиям, которые будут участвовать в субботнике, до 16.00 предоставить информацию по поводу техники, которая будет участвовать в субботнике. И завтра обязательно руководителям коммунальных предприятий присутствовать на встрече с депутатами, которая состоится в 12 часов в 70 кабинете. Олегу Борисовичу отдельно просьба «Экотранс» въезд на территорию полигона для сбора мусора для техники, участвующей в субботнике, сделать свободный. если это так было, да. Детальный план проведения субботника будет направлен всем дополнительно после встречи с депутатским корпусом в среду. У вас все? Вопросы, пожалуйста. Я прошу всех завтра на 12 часов руководителей коммунальных предприятий прибыть на встречу с депутатским корпусом. Мы там поставим точки на «и», поставим задачи, кто чем занимается. Руководителям организации предприятий и учреждений на 16 число обязательно вывести всех своих людей на субботник для того, чтобы мы провели в порядок первый этап, привели в порядок наш город. Спасибо, Ирина Николаевна. Следующий вопрос про виплату допомоги ветеранам війни до дня перемоги, проведення обласного телемарафону пам'ять. Окмань Наталія Анатолійна, пожалуйста. Добрий день. Виплата ветеранам війни до Дня перемоги одноразової допомоги проводиться відповідно до закону України про статус ветеранів війни гарантіях соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. В березні місяці Кабінету міністром прийнята відповідна постанова Кабміну номер 141 якою визначені конкретні розміри одноразової допомоги, яка буде проводитися в 2016 році. Так, інваліди Великої вітчизняної інваліди війни першої групи отримують допомогу в розмірі 2975 гривень, що на 140 гривень більше, ніж в минулому році. Інваліди війни другої групи виплата буде проведена в розмірі 2600 гривень, що більше на 125 гривень. Інваліди третьої групи отримують матеріальну допомогу в розмірі 2310 гривень. Учасники бойових дій та колишні неповнолітні, яким на момент. В'язнення не виповнилося 14 років. В'язні концентраційних таборів отримують допомоги в розмірі 920 гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, це наш Герой Радянського Союзу, отримає допомогу в розмірі 2975 гривень на рівні, як інваліди війни першої групи. Члени сімей загиблих та дружини померлих, ветеранів війни і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідами, отримують отримають разову матеріальну допомогу в сумі 465 гривень. Учасники війни і в'язні концентраційних таборів та особи, які були насильно вивезені на примусові роботи в Германію, отримають матеріальну допомогу в сумі 170 гривень. Загалом в місті Бердянськ дану допомогу отримає 3649 ветеранів війни. Із них 316 інвалідів війни, 680 687 учасників бойових дій, 804 особи – це члени сімей загиблих та дружини померлих ветеранів війни і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідів, та 1525 учасників війни та Особи, які були насильно вивезені на примусові роботи. Загалом в місто на виплату даної допомоги надійшли кошти в загальній сумі 2 мільйона 157 тисяч 400. На сьогоднішній день дані кошти перераховані 17 банківських установ і на почтові відділення, оскільки виплата допомоги проводиться пенсіонерам за місцем отримання їх пенсії. У нас 1435 ветеранів війни отримують пенсії через банки банківські установи на сьогоднішній день. Виплата їм повністю зараховані на Рахункові рахунки. Що стосується виплати допомоги через поштові відділення, то дана виплата розпочнеться сьогодні. Вчора надійшли кошти і доставлені відомості. Військовослужбовці, прикордонники, і військомату, і виправну колонію отримають допомогу по місцю служби. Хочу звернути увагу, що якщо ветерани війни мають декілька статусів, то виплата буде проводитися в в більшому розмірі. Виплату отримують ті ветерани, яким статус відповідний статус встановлений до 5 травня 2016 року. Сама виплата буде продовжена до вересня. 16, до 30 вересня 2016 року. Якщо у ветеранів війни виникнуть якісь додаткові запитання, інформацію можна отримати за телефоном 384-19. Крім того, ветерани великої вітчизняної війни відповідно до обласної програми на зустріч людям отримують додатково 500 гривень. У нас таких учасників бойових дій 62 особи, і загальна сума витрат з обласного бюджету складає 31 тисячу гривень. Ну і що стосується телемарафону пам'ять. щороку, в нашій області до Дня перемоги при підтримці облдержадміністрації проводиться телемарафон пам'ять, присвячений відзначенню дня перемоги, дня пам'яті та примирення. Наше місто ніколи не стояло осторонь даного питання і 16 Уже 16-й рік поспіль приймає активну участь в телемарафоні. Сподіваюся, що ніхто із вас не залишиться осторонь і зробить свій посильний внесок, щоб кожен ветеран війни відчув піклування про себе. Грошові кошти приймаються на поточний рахунок обласного фонду соціальної підтримки громадян, які потребують невідкладної допомоги, ви бачите розрахунковий рахунок, крім того, додатково кожному роздана пам'ятка, куди перераховує. Дані кошти. Прохання обов'язково вказати назву організації трудового колективу, від кого будуть надходити кошти, і вказати, що це місто Бердянськ. Крім того, в рамках телемарафону пам'ять будуть прийматися промислові товари, їх приймає обласний фонд. Обласний фонд милосердя та здоров'я, який знаходиться вулиця Незалежної України, колишня 40 років радянської України, номер 50, будинок 51 в місті Запоріжжя, а також продукти харчування приймає обласна організація Товариства Червоного Хреста за адресою поштова колишня Горького 4 А в місті Запоріжжя. Мене вся інформація. Опроси, пожалуйста. Нет, Я хотел бы вам всех, всем сказать о том, что необходимо всем нам поучаствовать в марафоне памяти. Вы видели по информации, что государство выделяет средства для наших участников боевых действий, инвалидов, умерших, инвалидов и так далее. Областная программа на людям, область выделяет средства. Поэтому я вас прошу, все трудовые коллективы должны перечислить определенную сумму. Определитесь, я не говорю, что каждый должен перечислять по 5 по 10 тысяч. Если есть возможность коллектив маленький, соберите там по 5, по 10 гривен и от коллектива. Обязательно. Если коллектив большой, большую сумму. Но мы должны все поучаствовать. В том числе, я обращаюсь, к бюджетным организациям. Наталья Александровна, школы, наши детские сады. Николай Александрович, то же самое культура, я имею в виду все бюджетные, медицина и так далее, Дмитрий Владимирович. Все должны поучаствовать. Я вам еще раз повторяю, что мы должны показать, что Бердянск тоже участвует и думает о наших ветеранах, которые нам принесли свободную жизнь на территорию Украины. Поэтому я вам прошу очень отнестись к этому серьезно. Я проверю каждую платежку, кто перечистил на марафон памяти. Мне стыдно всегда было, когда я работал в Бердянском районе, что Бердянский район перечислял 43-47 тысяч, имея такое небольшое 24 тысячи населения и небольшие предприятия. А город Бердянск 16 30 тысяч. Мне всегда было стыдно за тот город, в котором я живу. Поэтому давайте с этого года мы начнем. Это раз в год. Это для наших дедов, отцов. Эти все средства, которые мы перечислим на марафон память, на областной, они возвратятся нашим ветеранам. Ни, в области, ни копейки в области не остается. Поэтому я вас убедительно прошу, вам придут платежные поручения от, за подписью, обращения за подписью исполняющей обязанности, так, готовим за вашей подпись. Нет, нет, я, я, говорю, мы готовим. Вид обл. администрации и придет от моего имени то же самое, расчетный, все, все. Но вы не думайте, что это и туда, и сюда вам нужно перейти. Я только подстраховываю, что, возможно, обл. администрации не всем предприятиям, организациям, учреждениям перешлет эти просьбы за подписью Бреля. А будет за моей подписью. Кто сколько может, я еще раз вам повторяю. Но мы должны активно показать, что у нас все предприятия, организации, учреждения, бизнесмены, предприниматели, средний бизнес, общественные организации участвуют в этой программе. Я вас убедительно прошу. По субботнику. Нужно отнестись к этому серьезно. Я понимаю, что многие уже и начали проводить субботник на территориях. Мы должны обязательно... 14, 15, 16 за эти три дня, потому что ко мне обращаются, мы будем и 14 проводить, и 15, мы не успеем, это ваше право обязательно. Но 16 мы должны навести на той территории, которая будет за вами закреплена. И обязательно возле своих офисов, возле своих, где вы находитесь, где ваши учреждения, выбелить, покрасить, чтобы это было лицо вашей организации. Я убедительно прошу вас в этом. И завтра в 12 часов мы встречаемся здесь и обсуждаем дальнейшую нашу работу. У кого какие вопросы есть, пожалуйста. Наталья Александровна, пожалуйста. Я хотела сказать, что сейчас по школам, по сальникам собирается, у нас акция проходит, есть переконка больной ребенок, в салоне Дима. Поэтому, уважаемые жители города Бердянска, не удивляйтесь, там стоят везде опечатанные скрынки, куда... Будут сдаваться определенные средства. Это наш ребенок, он учится в первой школе, в третьем классе, поэтому серьезно больно. И второе. И, сумма, я... и сумма, скажите, там очень серьезно. Это в Беларуси ему операции, да? да? Там 170 тысяч долларов, понимаете? Поэтому мы там даже 30 мая 30 мая будем проводить. Там вчера пришел, мне руководитель аншлага, а здесь шелеев, нет? Пришел, говорит, рок-концерт на Приморской площади, благотворительно будем проводить. То же самое, примем участие, потому что, ну, мальчику надо помочь, потому что там просто тяжелейшее положение в семье, они уже уже просто не могу. Да, пожалуйста. Ну и новость. 27 числа, это день последнего звонка, у нас будет проходить на площади под звуки Азовского вальса. Будут 11-классники все танцевать вальс. Предложение поступило от наверное, Татьяны Игоревны, которая даст нам в каждую школу студентов, которые будут обучать этому вальсу. Поэтому в 11 часов на площади 27 мая. Спасибо за информацию. Еще, пожалуйста, есть? Нет информации. Всем спасибо за работу.